Чувашская сказка «Сыны ветра». Жила в одной деревне бедная вдова. У нее был 10-летний сын Иван. Однажды мать послала Ивана на мельницу смолоть немножко ржи. Взвалил мальчик на себя с полмешка зерна и пошел. Шел и решил отдохнуть. Хотел было поставить мешок, да выпустил его из рук. Ударился мешок о землю, разорвался по швам, и зерно высыпалось на дорогу. Тут налетел сын ветра и разбросал зерно по полю. Иван вернулся с худым мешком. Рассказал он матери о несчастье, и она говорит: «Иди, сынок, к матери сыновей ветра и поведай ей о нашем горе. Может, вернут нашу рожь». Послушал Иван мать и пошел к матери сыновей ветра. «Твои сыновья рассыпали по полю нашу последнюю рожь. Верни ее нам». «Хорошо», – отвечает мать сыновей ветра. «Только подожди, пока мои сыновья возвратятся». Вот вернулся старший сын ветра. Мать и спрашивает у него: «Сынок, не ты рассыпал рожь этого мальчика?» «Я вырываю с корнем столетние деревья и такими пустяками не занимаюсь», – обиженно ответил сын. Вернулся средний сын ветра. Мать спросила его: «Сынок, не ты рассыпал рожь этого мальчика?» «Я сбрасываю крыши с домов и вдребезги разбиваю крылья ветряных мельниц. Неужели ты думаешь, что я занимаюсь такими пустяками?» – обиженно отвечает сын. Наконец вернулся младший сын ветра и сознался, что это он рассыпал рожь Ивана. Спрашивает мать у сыновей: «Чем мы заплатим мальчику за рожь?» «Отдадим ему вот этот пирог», – отвечают сыновья. Мать согласилась, и они отдали Ивану пирог, но предупредили, чтобы он не ел его, пока не придет домой. Взял Иван пирог и пошел домой. В дороге его застала ночь, и он остановился в деревне у замужней сестры на ночлег. Лег Иван спать и говорит сестре: «Ты смотри, ненароком не съешь мой пирог. Его велели съесть только дома». «Хорошо, хорошо, братец», – отвечает сестра. «Ты устал с дороги, спи спокойно». Когда Иван уснул, сестра откусила пирог, и оттуда посыпалось золото. Она подобрала и спрятала золото, быстро испекла новый пирог и положила Ивану в сумку. Утром мальчик взял свою сумку с пирогом и пошел домой. Запечалилась мать, когда узнала, что Иван принес только один пирог, и говорит: «Разве из нашей ржи вышел только один пирог? Иди, сынок, отнеси пирог обратно». Взял Иван пирог и опять пошел к ветрам. Мать сыновей ветра взяла пирог, выслушала мальчика и снова спрашивает у своих детей: «Чем заплатим Ивану за рожь?» «Да отдадим ему вот эту козу», – говорят сыновья. Мать согласилась, и отдали они Ивану козу, но сказали, чтобы он не ударил ее случайно, пока не придет домой. По дороге домой Иван снова заночевал у сестры. Перед сном он попросил сестру не трогать его козу. «Ее велели ударить дома», – сказал он. «Хорошо, братец, спи спокойно, никто не тронет твою козу», – ответила сестра. Как только Иван уснул, сестра вышла во двор, ударила козу палкой. Из козы посыпалось золото. Женщина спрятала золото, а чудесную козу заменила обыкновенной. Утром взял Иван козу за поводок и повел домой. Увидела мать козу и говорит ему: «Самим есть нечего, а ты еще козу привел. Отведи ее обратно». Взял Иван козу и снова пошел к ветрам. Мать сыновей ветра выслушала мальчика и спрашивает у своих детей: «Так чем мы заплатим Ивану за рожь?» «Дадим давать ему вот этот чукмар», – говорят сыновья. Мать согласилась, и они дали Ивану чукмар, но предупредили, чтобы в дороге он не вздумал сказать «Маши, чукмар». На обратном пути Иван опять заночевал у сестры.
Перед сном он попросил не говорить Дубине и Маше Чукмар. «Хорошо, братец», — ответила сестра. «Спи спокойно, никто ничего не скажет твоему Чукмару». Как только Иван уснул, сестра подошла к Чукмару и шепнула: «Маши, Чукмар!» В тот же миг подскочила Дубина до потолка и давай колотить женщину, так кричать не своим голосом и звать на помощь брата. «Все верну, братец Иванушка, только останови свою дубинку!» «Перестань, Чукмар!» – скомандовал Иван, и дубинка успокоилась, легла у ног хозяина. Охая и ахая, сестра встала и вернула брату и козу, и пирог. Забрал свои подарки Иван и двинулся домой. Мать принялась было корить сына, что вернулся он с тем же пирогом и с той же козой, но Иван показал ей, какие они чудесные, и она обрадовалась. С тех пор жили Иван с матерью счастливо. Друзей и добрых людей угощали тем, что давали пирог и коза, а недругов и злых подчивали дубинкой.